Всем привет, дорогие мои друзья! Не пугайтесь моего голоса. Я после праздника приболела, видать, меня продуло. И я себе сейчас готовлю питье теплое от кашля. Этот рецепт я увидела в интернете. Он мне уже помог со вчера на сегодня. Поэтому я сейчас перед приготовлением для себя еще раз захотела с вами поделиться. Для этого мне понадобилось молоко. Сделала его теплое, чтобы было не сильно горячее, так как для горла сильно горячее тоже нельзя. Кинула я уже туда ложку чайную сливочного масла. Сейчас мне надо разбить яйцо и отделить желток. Так как мне надо будет желток тоже добавить туда. Вот так. Разделяем желток. Температуры у меня нету, но вот схватило горло. Так делим, чтобы белок съехал. Вот так. И отправляем его сюда. Потом в желток, это нам уже не надо. В желток добавляем на кончике буквально хлебной соды. Обыкновенная хлебная сода. Так, чуть-чуть, прям одну треть. Такую капелюшечку. Тоже убираем. И мед. Это липовый мед. Послала мужа своего, чтобы он мне принес именно липовый мед, так как липовый мед хорошо для горла. Тоже чайную ложку такую хорошую. И вот это все вместе размешаю. А потом это все я залью в молоко, где я уже положила масло. Оно уже там растаяло. Так я его смешаю хорошенько, чтобы все растворилось. И залью его в молоко. Поближе поставлю. И вот это выпиваю. Я вчера выпила один раз. К вечеру у меня, правда, голос пропал. Но кашель сразу остановился. У меня был такой кашель, что сегодня у меня даже ребра болят от кашля. И кашель у меня, можете себе представить, сразу остановился. Я еще вот так сейчас промою чашечку. Я не знаю, что здесь сильнее помогает, но мне гораздо лучше. Вот так. И все. И выпивайте вот этот растворчик на ночь желательно. Я его выпила вчера утром, потому что мне было очень плохо. И сейчас я его выпью тоже днем, так как уже прошло 24 часа, я хочу его выпить. Я все равно лежу в кровати, поэтому даже если будет легкое такое пот легкий, с чем должна выходить вся простуда, я думаю, что я в постели, и хуже не будет. Поэтому, дорогие мои друзья, не болейте, лечитесь, берите на заметку. И всем хорошего дня. Пока-пока.